Програма Новий день. І, шановні друзі, я щаслива сьогодні зранку від того, що у нас такі талановиті жіночки, майстрині приходять у гості. Дивіться, наша студія перетворилася просто на оранжерею. Ну, єдине, що ви не можете відчути пахощі, але я привідкрию секрет, пахощів і немає. Це краса рукотворна. На перший погляд, ці квіти, такі, як вони дійсно, у ці хризантеми ростуть у нас на газонах, але Вміють наші жіночки зробити таку красу сьогодні. У нас у гостях майстриня золоті руки Світлана Овча. Світланочко, доброго ранку, і дякую, що ви нарешті дісталися до нашої студії. Ми маємо можливість зустрітися з вами, поговорити з вами і дізнатися про ваші враження від творчості, яку ви в яку ви увійшли самі. І я сподіваюся, що запропонуєте нашим глядачам. чарівний свит, притрохи его приветкрыты. Доброго ранку. Дальше, да? И я первый вопрос, который хотела бы задать. Как давно вот, у вас возникло желание войти в этот мир прекрасный? Из чего это началось? Ну, если говорить о, о том, что представлено здесь, это называется техника, называется флористика из фом Эва от компании фоамиран еще называют флористикой с пластичной замши, то непосредственно вот этим направлением я занимаюсь два года, вот в ноябре будет как два года. Вот. А вообще, если говорить о рукотворном, да, когда, когда вы начали заниматься хэдмейдом С детства. Вот, потому что, да, ходили в школу, училась вязать воротнички, потом, ну вот как бы тогда еще, а потом рисовала, декупаж, вот разные техники. Вот. А непосредственно вот флористика это два года. А кто вы по образованию? Связано ли вот то, чем вы сейчас занимаетесь с основным? Нет, не связано. Я педагог, ну, учитель русского языка, и литературы и психолог практически. Классно. Но вы знаете, это очень хорошо, когда человек себя находит в разных сферах жизни и еще непонятно, что важнее. Да. Вот на сегодняшний день, как вы считаете, в чем вы больше состоялись, что греет вашу душу, что помогает вам найти какие-то ответы в этой жизни? Ну, однозначно, то, что стало хобби, да, это как раз хобби, наверное, и появилось, потому что хотелось чего-то большего, хотелось развернуться, хотелось в чем-то реализоваться. Вот. Я мама двух замечательных сыновей, но это мальчики. Вот, поэтому охотятся красивостей. В связи с тем, что нет девочку, которую я могла бы украшать, там бантики, рюшечки. поэтому я окружаю ну, мир вокруг себя. Я могу представить, как повезло вашим мальчикам и вашему мужу, что они живут вот в такой вот красоте, что такая у них талантливая мама, жена, Спасибо. которая каждый день вот что-то, какой-то сюрприз, вы, наверное, как-то непрочитанная книга для них будете до конца жизни, потому что каждый раз новое и новое. Свет, если говорить о, непосредственно о хантмейде, об этом творчестве, с чего вы начинали, и вот на сегодняшний день какие интересные моменты для вас лично открыты для вас? Начинала с чего, начинала, ну вот первое, чем я вот именно в, в хендмейде начала заниматься, это была техника декупаж. Угу. Это техника, которая была для меня интересна тем, что я не умею сама рисовать, а очень хочется. Вот, поэтому вот техника хороша для тех, кто не, ну, вот не умеет, но хочет сделать красивое, потому что можно взять салфеточку, можно взять картиночку. Готовая уже, готовая, да? да. И ее приклеить красивенько, задекорировать и вроде бы как сам красиво все очень нарисовал вот, поэтому это то, с чего я начинала, потом была полимерная глина ну вот тоже лепила там цветочки старалась, вот, потом был холодный фарфор, но как бы так, это техники с которыми я не справилась до конца, потому что э -э -э, потом я случайно мне приятельница сбросила в ютюбе видеоролик, вот, и я увидела там вот эти цветы и ну вот я ими заболела. Конечно, невозможно не заболеть. Свет, ну вот э, полимерная глина и вот э, та техника, которую мы представляем сегодня, это очень похоже. Но если, например, сильно присмотреться, все-таки специфика остается. В чем преимущество вот данного вида? Смотрите, материал э, был разработан ну, вот, в Иране компанией Фамера специально как. Э, чтобы занять среднюю нишу угу. между цветами из глины, да, полимерной, холодного фарфора, э, самозатвердевающей и цветами из ткани, потому что он имеет ряд преимуществ. Он в отличие от цветов из ткани, он не боится абсолютно влаги и цветов из самозатвердевающей глины и от самозатвердевающей глины и пластики, он не боится, он не хрупкий. Ну вот угу. я на примере собственной броши покажу. Смотрите, мы можем то есть его не страшно дать ребенку. Можно вот понять. Ай. Да, не страшно. <с можно понять. Он не деформируется. То есть, да, мы его расправили. Прекрасно. И он опять. То есть, вот не страшно дать ребенку. Свет, можно сказать, конца. что это на века изделие? Ну, наверное, ну, не знаю, на века не пробовала еще, но думаю, что да. Если опять же ухаживать за ним. Плюс, если, допустим, он припачкался, мы можем набрать в месочку. Ну, комнатной воды температуру, окунуть туда, изделие сполоснуть, аккуратненько протереть, вот, вот в таком положении, ну вот вниз головой дать угу. ему высохнуть, все, и потом оно опять нарядное, красивое. То ну есть... вот давайте на примере этой розы, потому что угу. э, как я <с считаю, <с что это действительно произведение искусства, она большая, она, конечно, таких роз, наверное, в природе, ну, может быть, существует где-то, я, в всяком случае, не видела, но она очень похожа на натуральную, единственное, что она не пахнет. Угу. Как э, вот вы все-таки, с чего начинаете, потому что каждый ваш цветок, он очень, очень близок к оригиналу. И иногда, вот если брать опять-таки эти хризантемы, ну, вот на лужайке, если вы их оставите... Я не думаю, что кто-то отличит. Да, он, ну вот я по поводу хризантема, а потом перейду к розам. По поводу хризантема, я участвую в выставках, и на выставке вот стоял букет, 9 штук было большое. И выставка 4 дня. На четвертый день подходит одна из участниц выставок и говорит, она говорит, свет, ну я не могу понять. Она говорит, ну в вазе же нет воды. Вот, я говорю, да, ну я... И не будет, я вам открою себе. Да, они не вянут. Вот, а с чего начинаю, как бы то, чему меня учили, ну вот мастера, которые учили меня, э, как это занимаюсь слегка варварством, я разбираю натуральные цветы. Все то ясно. Есть, да, я беру живой цветочек делаю гербарий из него, отрисовываю потом лепесточки составляющие и по ним уже строю выкройки. Угу. Уже То есть выкройки. близость к оригиналу это очень важно в данном ну, случае. Для меня да, мне хочется, чтобы они были очень похожи. То есть мы не делаем вариации на тему, да? Мы делаем. Нет, мы делаем вариации на тему, потому что да, допустим, вот в этом ну вот в топиаре угу. здесь розочки, это розочки, а это вот такие вот какие-то фантазийные цветочки. Ну, вот. Очень красиво все. Я вот хочу привлечь внимание еще к этой орхидее. Смотрите, дорогие друзья, потому что опять-таки очень-очень все близко, очень тонко, очень четко. Свет, ну как долго вы оттачивали мастерство, чтобы прийти к ну, идеальным каким-то формам? Потому что вот в данном случае она очень похожа на оригинальную и... Это Венец творение вы понимаете, как? Ну, вот я те, техника совсем новая, техники всего два, ну, два с половиной года. Мне очень повезло, я попала, когда создатели техники проводили набор на обучение в Москву, я попала туда, они меня пригласили, но ну, очень уж я была настойчива. Вот, и я прошла обучение очень хороших мастеров. вот. А сейчас, в течение двух лет, понимаете, как в связи с тем, что техника новая, методика новая, мы каждый раз что-то все придумываем. Вот кто в ней начинает, кто начинает в ней работать, сказать, что есть уже вот четкие нужно сделать так так и вот так пока нельзя потому что каждый раз придумывая что-то новое допустим если говорить об этой орхидеи я очень давно хочу домой орхидею черную mm -hmm. вот но там через интернет искала не ввозят их у нас они у нас не выживают вот поэтому я решила, я себе ее сделаю вот, стала узнавать, сначала сделала просто черную, некрасиво, неестественно не смотрится, вот не смотрится она живой. Стала читать, оказалось, что черных орхидей, как и черных тюльпанов, как и черных роз их не бывает, они не черные, они или темно-темно-фиолетовые, да, да. или темно-темно-бордовые. Поэтому, когда уже дала тонировочку, вот, сразу она заиграла. Она заиграла, и она, знаете, вот, я говорю, повторяю все-таки, единственное, что они, они не пахнут, все остальное есть. И стебель здесь четко, как бы форма вот эта вот прорисована, она сохраняется. Свет, как долго вы работаете? Вот вы видите, вы говорите, что вы постоянно ищете, вы начинаете, вы... Заново начинаете, если что-то не получается, но не отходите от цели. Вот в принципе, это то, на чем я хочу сейчас все-таки сделать акцент, потому что многие аматоры, мастера, вот мы подходим. Я в том числе, мне очень все это нравится. Но как только начинаются первые трудности, да ну его ладно, пойду куплю уже и все. Ну, понимаете, как тут, даже не знаю, вот как цель, наверное, оправдывает даже не цель. Вот мне просто очень-очень хочется. То есть вот первый цветок, который я сделала сама, пока как бы это была зачетная работа, которую я сама. Вот я его полностью придумала, Я очень-очень хотела гиацинт. Ну вот что. Mm -hmm. Опять же, у меня дома много цветов. Я очень люблю цветы, но некоторые дома не приживаются. Вот, поэтому мне очень хотелось гиацинта. Они мне их так жалко, они отцвели. И второй раз они дома не растут. Их нужно высад... ну, вот, высаживать на даче. Конечно, на землю, дачу. Да. Поэтому думаю, вот я себе сделаю постоянный. И я, ну но я его раз, наверное, 5 или 6 перекраивала выкройку, пересматривала тонировку, как сделать, потому что мастер-классов еще ни у кого не было по этой, вот ну, именно по этому цветку. Вот, пока добилась того результата, который тут, наверное, просто собственный, не знаю, чертик в голове. Да пунктик такой, да, да, да вот, да, ну да. и желание, желание и настойчивость, все зависит от нашего характера, но, дорогие женщины, дорогие мастерицы, начинающие, ни в коем случае не отходите, вот каждый раз все гости нашей студии, кого мы приглашаем, это, знаете, яркое подтверждение тому, что цель – Цель, она очень важна в жизни. Если мы двигаемся к ней, обязательно все получится. Давайте сейчас я приглашаю всех вас в прекрасный мир творчества. Светлана Овчар, маленькая видеозарисовочка. Я думаю, що така краса вона не може не захоплювати. Милі господині, шановні жіночки, шановні глядачі телеканалу Миколаїв, можливо, і чоловіки зацікавилися. О 8.45 по вівторках. До вашої уваги будуть майстер-класи ось цього виду мистецтва від Світлани Овчар. Світочка, сьогодні ми дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що познайомили нас своєю творчістю. Бажаємо вам вдалого дня, прекрасного ранку. Дуже Дякую.